Як уже возлюбимый Отец, и аз возлюби вас. Будете в любви моей. Аще заповеди моя соблюдете, прибудете в любви моей. Як же аз заповеди Отца моего соблюдох, и пребываю в его любви. Сия глагол вам, да радость моя в вас будет, и радость ваша исполнится. Сия не заповедь моя, да любите друг друга, як уже возлюбих вы». Больше сия любви никто же имать, да кто душу свою положит за други своя. Вы, друзья мои, есть те, аще творите, и заповедую вам. Не к тому вас глаголю рабы, як у раб не весь, что творит Господь его. Вас же рекох други, як у вся я же слышу от отца моего, сказах вам. Не вы меня избрасте, но аз избрах вас и положих, да вы идите и плод принесете, и плод ваш прибудет, да его жаще просите от Отца во имя Мое даст вам».